Здравствуйте, товарищи! Хотел бы вам рассказать о проблеме, которая у меня случилась с дренажным насосом и о ее решении. Вот такой вот насос, самый простой, китайский. Получилось как? Чистил колодец и, соответственно, откачивал грязную воду. И в один прекрасный момент насос перестал качать. Гудит, но не качает. Ну, думаю, все, насос сгорел. Будем искать деньги, покупать новый. Но потом все-таки решил посмотреть, в чем проблема. Может быть, все-таки она решаема. Просто-напросто разобрал. Здесь, смотрите, у нас 3 таких винтика. Они уже у меня выкручены. Я их выкрутил заранее. Снимается крышечка. Когда я открыл, здесь полностью все, так сказать, пространство было заполнено глиной. Соответственно, двигатель крутился, но ничего не качалось. Просто все хорошенько вымыл, вычистил, собрал, и насос начал снова качать прекрасно, как новый. Так что, если у вас вдруг случилась такая проблема, не спешите его выбрасывать, а просто нужно почистить. Спасибо всем за внимание. Если вам было полезно это видео, ставьте лайки.